очень тяжелая игра, и я сегодня доволен игрой команды. Настолько, насколько я вчера был недоволен, то сегодня они проявили бойцовские качества, сыграли как настоящие мужчины, дотерпели все 40 минут, несмотря на то, что тяжело было им. Они удалось достучаться до них, что сегодня нужна только игра в защите, ничего больше. А только за счет защиты мы сможем выиграть. Очень тяжело было большим сегодня э, сражаться с американцами. Они гораздо мощнее, моложе, свежее, прыгучее. Вот, но сегодня сыграла команда. Кировоград мне очень понравилась сегодняшняя игра. Но я скажу, что то, что сейчас играет Балашов за Кировоград, это совершенно другая команда. Он, ну, это добавил в эту команду все, опыт, энергию, мастерство. И с ним они выглядят ну, совершенно по-другому, очень, очень сильнее выглядят, чем они были без него. Знаете, эмоции переполняют. Мы по ходу чемпионата, обидные у нас поражения были. Дома, если я не ошибаюсь, во втором овертайме мы проиграли им одно очко. На выезде тоже в упорной борьбе проиграли. И все время нам чего-то не хватало, какого-то везения. Вроде бы готовимся, делаем все, все, что от нас зависит, все правильно, но какая-то расслабленность и проигрыш. Сегодня я будем сказать, мы не сделали все то, что мы могли сделать, но, ну, по крайней мере, мы выполнили единственную нашу задачу, которую мы хотели выполнить, мы выиграли. Это очень сильная сбалансированная команда. У нее все много, равноценный состав, 10 полноценных игроков. Есть э, игроки из Америки, легионеры, которые дополняют украинских игроков и усиливают их, делают основной акцент на их игру команды. Самое главное завтра будет это самоотдача, и кто подойдет более свежий к этой игре, тот, я думаю, победит.